Витя, как думаешь или знаешь, смотри, вот здесь вот у меня зуб, да, и ну, здесь будет залит зуб выше. Ну, все тут, короче, по графику. Вот задняя стенка, если трубы, вот у меня начнется уже из этого кирпича, из бутового. Он такой, знаешь, он, ну, не каленый, ой, вернее, он не прессованный, он, ну, как сказать, резанный, глиняный, ну, но такой немножко каленый, очень похож на вот этот керамический, только он, ну, такой вот, смотри, сейчас я тебе продемонстрирую. Он такой вот, он, смотри, вот, он как бы колется, он такой, видишь? Я думаю, что если будет труба уже там начинаться, наверное, ничего. Тут просто жесткая экономия, не хватает кирпича у него. Ну, никак не то, что не хватает, он все точно, точно. У меня есть еще вот на заливку, видишь, половинки. Ну, то есть сюда, тут же поясок пойдет, еще 2 ряда. И у меня-то есть еще вот сюда вот, ну, как раз вот этих кирпичей. И здесь, возможно, на дымосборник тоже. Либо, не знаю, что-нибудь я придумаю. Может быть, ну, наверное, вот из этих кирпичиков что-то тут замучу. Дымосборник какой-то. Вот. Ну, то есть еще ж 2 ряда будет. Но вот насчет вот этого. Если уже здесь у меня пойдет рыжий кирпич, наверное, ничего, да? Или что? Как думаешь или знаешь?